мы традиционно продолжаем применять меры принудительного исполнения, такие как арест имущества. С начала года при помощи специальной программы установили и арестовали 18 машин-алименщиков. В Казани на одной из парковок обнаружили «Инфинити», владелец которого задолжал детям почти 500 000 рублей. Когда машину забрали, деньги нашлись в течение дня. В службе судебных приставов появился интеллектуальный помощник виртуальный, который зовут Полина. Полина знает каждого алименщика Татарстана. Так голосовой бот по запросу может сообщить информацию о долгах, их последствиях и способах погашения. Сейчас у приставов на исполнении 19 000 производств. С начала года с должников взыскали 672 миллиона рублей. Такому росту способствуют цифровые технологии. Так машина, оборудованная спецсредствами, еженедельно курсирует по улицам города и фиксирует автомобили. Если он принадлежит неплательщику, информация через чат-бот передается приставам. Приставу-исполнителю уже нет необходимости на что-то отвлекаться и какие-то пустые движения делать. Да? То есть он уже работает точно, конкретно по тому имуществу, которое найдено. Мы фактически широким неводом ищем транспорт должников. И эта работа приносит свои результаты. Из-за долгов по алиментам более 2000 человек ограничены в водительских правах. Выехать за границу не могут свыше 13 000 татарстанцев. Это сопоставимо с населением Тюльчинского района. Многие отцы и матери должны своим детям миллионы. Так, например, в авиастроительном районе задолженность по исполнительному производству составила порядка 4,5 миллионов рублей. И, соответственно, в результате мер принудительного исполнения судебным приставам-исполнителям удалось добиться погашения. Большой процент неплательщиков матери. Каждый 10-й из алименщиков – женщина. Алия Сабирова, Алмаз Зиадинов, ТНВ, Казань.